Сейчас я буду читать несколько стихов, которые я вот выбрал в этой последней книжечке своей. И первый стих называется «Ты, белая птица». Тоже не новый образ. «Ты, белая птица, летящая над облаками, и в лунную полночь в мои приходящие сны, и сердце стремится к тебе, проливаясь стихами под тихие нежные звуки гитарной струны. Ты, белая птица, лечу за тобой, как за синий, которую в мире никто так и не отыскал. Ложатся мечты на ресницы, как утренний иней, и образ на них предстает в отражении зеркал. Ты, белая птица, свободно летящая птица, на крыльях твоих отражаются солнце лучи, и сердце, волнуясь, лететь за тобою стремится, как только почудится шум твоих крыльев в ночи. Ты, белая птица, судьбы моей, белая птица, от бед и невзгод я хотел бы тебя укрывать. Я знаю, наверное, сердцам нашим вместе не биться, но как же мне хочется рядом с тобою летать».